В Баварии живет Альфред Кох. Человек, который является пособником геноцида чеченского народа. Человек лжец, человек преступник, который наворовал денег, здесь строит сейчас дома, и себя уже чувствует здесь, называет себя политиком немецким, да, уже немецкий политик. В нем немецкость – это его фамилия. Все, вся его немецкость на этом заканчивается. Это чистая путинская консерва, которая здесь работает, продолжает работать. Почему я так считаю? Потому что Альфред Кох, против него он, во-первых, человек, который призывал к геноциду чеченцев, да, не ведя переговоры, уничтожать, зная, что дома взрывали в Москве Путин и контора. При всем при том, что, так сказать, война, как всякая любая другая война, она имеет колоссальные издержки, чудовищные, так сказать, издержки. Тем не менее, я, откровенно говоря, не видел альтернативы этому. Я еще раз говорю, израильтяне легко поймут эту логику, они уже на протяжении нескольких десятилетий понимают, что вот с такого рода экстремизмом невозможно бороться путем переговоров. Потому что любая попытка начать переговоры, любое, так сказать, настроение вести переговоры воспринимается противной стороной как проявление слабости. А раз это проявление слабости, значит можно еще чего-то получить. И когда ты им это чего-то даешь, они еще больше убеждаются в том, что ты слаб, и еще чего-то просят, так до бесконечности. Вот. Поэтому, а язык силы они очень хорошо понимают. И даже не обижаются. Они сразу все хорошо понимают. Вот. Потому что это тот язык, который им понятен, который они между собой также общаются. И если ты ведешь адекватно их системе ценностей себя, они сразу начинают тебя уважать. Потому что НТВ провело расследование этого Гусинского. Еврея, кстати говоря, да, всем нелюбителям еврея. Это который человек правду сказал, кто взрывал дома, против нас война только началась. Так вот, этот Альфред Кох был душителем свободы слова, уничтожил свободу слова в России. Сейчас его Борис Рейчустер приглашает, он у них такой любимый гость на этом канале, его так позиционирует таким политиком, цивилизованный человек, демократ с большой буквы, получается Альфред Кох. Так вот, этот Альфред Кох призывал убивать чеченцев, захватил НТВ, много чего наделал там делов. И тут выясняется, Альфред Кох разыскивается за картину нелегально через границу. Контрабанда. Да? Контрабанда – это статья «Ведение ФСБ». Я для себя делаю вывод, что эта статья специально, а картина стоит там, если не ошибиться, чтобы, да, 300 тысяч рублей стоит, по-моему, 10 тысяч долларов она тогда стоит. Миллионер, который нахапал денег на чеченской крови, лжец, который и мерзавец, и подонок Альфред Кох, который призывал чеченцев убивать и который врал нагло, уже находясь здесь, в Германии, этот мерзавец нагло врет, что мы устроили геноцид и вырезали всех русских. На канале «Дождь», по-моему, это было, с Белковским. На территории Чечено-Ингушской АССР проживало около миллиона русскоязычных, во всяком случае, людей. Это были нефтяники, это были преподаватели Грозненского университета, это была, так сказать, инженерная элита Чечено-Ингушетии. Их всех либо вырезали, либо выгнали, имущество отобрали. Это были беженцы необъявленного геноцида русских на территории Чечено-Ингушетии. Какое-то время... Мы, чеченцы, здесь, в Германии, позволяем вот этим Альфредом Кохам вести вот этот свой такой образ жизни. Где наша молодежь? Где мы можем собраться? В Баварии живет, знаю город, в котором он живет. Мы можем прийти в этот город, мы можем найти этот дом, поставить перед ним плакаты, говорить об этом, доносить это. И это видео я прошу вырезать и доносить до этого. И этот мерзавец, он не один здесь. Альфред Кох, мы знаем, что ты здесь.
И мы знаем, что таких, как ты, тоже здесь, у нас на всех имеется. И вы все будете отвечать. Если вы не ответите по закону, не получите сроки за это, которые вашу фамилию я лично буду ходатайствовать, чтобы она в Гааге оказалась. Если же вы не окажетесь в Гааге в этом списке, то я уверяю вас, вашу репутацию мы каждый день ее будем портить, чтобы вы не обманывали немцев, которые поверхностно встречают вас и думают, что вы какие-то тут демократы, что вы какие-то честные люди. Вот для чего они затрачивают силы, чтобы вот эти агенты влияния здесь поднимались, а мы здесь были никто. Так не будет. Так не будет. Да, Алмулла. То есть вы, если вернуться к Украине, вы бы посоветовали что им? Отказаться от Крыма, отказаться от той части Донбасса, которая контролируется мятежниками? Или признать их суверенитет.